Открой глаза, представь себе, как будет страшно на земле, когда не станет вдруг деревьев, исчезнут звери и леса, и выйдя в поле, ты не увидишь ни колоска, ни василька, пустая голая земля. Как будет страшно, ты представил? А чтоб такому не бывать, давай же будем мы природу любить, жалеть и уважать. Костры в лесу не разжигать, зверей и птиц не обижать. В тенистый лес входи, будь другом, грибов и ягод набери, вдыхая чистый свежий воздух, деревья поблагодари. Природа щедрая хозяйка, бери, что надо, ей не жалко. Не забудь, что ждет она от нас такого же добра. Наша земля живая, у нее есть душа, и эта душа болит. И глаза у земли есть, и глаза эти полны слез. Ведь чего только не делали люди со своей маленькой и хрупкой землей. Ее взрывали и бомбили, ее посыпали ядами, рубили леса, защищавшие ее от зноя, осушивали озера, поившие ее влагой. Долго терпела земля. Но вот земля вскричала: «Спасите меня! Я гибну!» И люди наконец-то услышали. Они поняли, что если погибнет земля, то все живое погибнет, и они сами погибнут тоже. И встали люди на защиту земли, на защиту природы.
не приходится скучать. Убрать Балтийский берег, цветы красивые сажать, помочь животным выжить, птицам перезимовать. Мир цветной, и мне в нем интересно знать и любить, учить и сохранять. На планете всем хватает места, будем вместе природе помогать. Убрать Балтийский берег, цветы красивые сажать, помочь животным выжить, птицам перезимовать. Мы в силах мир украсить, и ты, и мы, и он, и я. Поможет нам наука, экология. Давайте вместе с вами на все вопросы отвечать. Полезную науку очень важно изучать. Мы в силах